Шавель. Дорогой, ты слышал это? Это я пернул. Нет, я про вот это. Шавель. Выпей таблетки. Кажется, с нашим сыном что-то не так. Может, хватит уже? Серьезно, посмотри. Да это переходный возраст. Не похоже, надо звонить экзорцисту. Шавель, где твой Шавель? Я работаю с черной магией. Чем я могу помочь? Наш сын, с ним что-то непонятно. Не волнуйтесь, я с этим разберусь. О, нечистая сила. Пикми, пикми, О, пикми. нечистая сила. Выйди из матч.